Завершилась всеукраинская велоэстафета. Сегодня около 400 спортсменов финишировали в столице. Ехали они из разных регионов. 5000 километров – таков суммарный пробег команд. Продолжит Юрий Мамон. А вот и те, кто проехал больше всех. Эти девочки осилили 1800 километров. В дороге провели целую неделю, за день преодолевая от 100 до 200 километров. Было трудно, признается Нина, на вопрос, зачем ей это. Девочка ответила так. Ну, чтобы до какой-то смерти в своем жизни. Дикой. Ну, я хочу стать спортсменкой. Ну, было самое сложное, когда падал дождь и мы ехали. А так то все было легко. Но легкая эстафета оказалась не для всех. Среди участников были и пенсионеры, хотя в прошлом мастера спорта. Ривна дельница, там я встыгал за колонной, а где подъемы, местами не выстачало сил. Вот. и доводилось сидеть в автобус и потом догонять колонну. А потом, когда ревнина, снова сюда въехал, сколько выстачало. А вот и старт финального заезда до финиша примерно 25 километров. Это ничто по сравнению с уже преодоленным путем. Но и здесь у спортсмена возникали трудности: кто-то отставал от колонны, а кто и вовсе приехал с пробитым колесом. Колесо пробил. Ну, ехали по Артему. Там камера взорвалась. По городу было сложно, в том плане, что много машин, опасно. Много людей сильно. Не все ездить умеют. Участие в соревнованиях совмещали с экскурсией. Спортсмены фотографируются на память на Софийской площади. Некоторые первый раз в столице. А вот и долгожданный финиш. Участников встречают аплодисментами. Теперь каждого из них ждет грамота и медаль за участие во всеукраинской эстафете. Изнурительная дорога позади. У каждого спортсмена как минимум 500 километров на счету. Но неважно, кто сколько проехал. Пожалуй, это как раз тот случай, когда главное это участие. Юрий Мамон Андрей Машляковский подробности телеканал Интер.